И всем привет, ребята! Сегодня я хочу вам сказать, что мы купим чехарду. Да, ребят, мы сейчас купим чехарду, потому что у меня 208 этих, реликвий. Но и мы сейчас купим, ребят, чехарду. Нажимаем купить. И мы ее купили, ребят. Фух, это была не она. На превью. Сейчас пойдет на превью, я там вырежу, все топово сделаю. Завтра, ребят, ждите видео. Чехарда, просто чехарда. Это так имбово. Это так имбово просто. Это так имбово. А тем временем тут у нас скоро вылупится комок. Теперь мне уже не нужны реликвии. Блин, так топово. Мы пытались ее вывести, но у нас не получилось. Вот, ну... А, да, кстати. Даже на зеркалке там. Тут надо собрать. Вот так вот. Так, ну на зеркалке ничего. Подождите. Подождите. Остров золото. Тут. Давайте-ка. У нас была листа тут до 16 уровня. Я на всякий случай. На всякий случай его, ну, типа, поставлю. Свое растение. Ну, на всякий случай там. То вдруг заберут другого. Которого 17 уровень, а именно вот этого вот. Просто он у меня с костюмом, и если я его потеряю, это будет, конечно, плохо. Вот. Здесь была листик. Пока, брат. Что-то у меня там будет стоять-то. Все. Он здесь. Теперь его нет на острове России, или есть. Есть? Серьезно? Окей. Давай кого-нибудь еще покормим. Давайте этого в ужас. Жалко тратить, конечно, но была не была. До 15 левела. Все, лям еды пропал, как и не бывало, но мы сейчас с вами возьмем и скрафтим нам большой салат. Где печка? Вон. Сейчас мы возьмем печку. Пекарня. И сделаем нам с вами большой салатик. За 10 миллионов. Мы можем так сделать. И давайте-ка на острове холода еще купим. Ну, чтобы уж наверняка хватило. Чтобы все было хорошо. Это ладно, это пофиг. Печь. И, конечно же, большой... 2 дня будет длиться, но я думаю, все нормально будет.
Если что, если больше, если ужас этот, ну, не будет его на этом острове, на 16? Чего? На какой уровень-то надо прокачать? Я что-то не понял. Не на 15-й, да? Получается. Лишь не на 15-й. А что тогда кого? Нифига себе! Давайте еще на каком-то острове. Давайте, кстати, украсим остров. Да, кстати, надо еще тут убрать все. Раз сейчас будем все тут убирать. Я, наверное, это проскипаю, но это будет долго. В общем, я не все решил убирать, потому что, ну, как бы места-то будет много и как-то не очень будет смотреться. А еще я предлагаю на острове Земли очистить, потому что, ну, здесь я тоже буду много остров выводить. И я хочу, чтобы здесь было пространство побольше. Не знаю, зачем мне именно сейчас бриллианты. Да, вот, смотрите, тут вообще нет пространства. Надо его расчистить. Вот, надо его расчистить. А тут будет все хорошо. Расчищем все, потому что, ну, типа, как бы. Не знаю почему. Ну, так лучше просто. Ага. Все уже? Вроде, да? Наверное. А нет, вон он. Ну все вроде. Да. Вот, сейчас у нас выводятся тумбы. Вот здесь у нас вообще все по кайфу. По кайфу всем. Оля. Прикольно. Куда мы лезем? У нас воды, что у нас тут? Да, кстати, я вывожу этого. Ну, ракотакта. В общем. Вот, да, вывожу ракотакта. Ага, а здесь у нас последнее место осталось. Это плохо, надо уже дворец улучшать. Блин, я что-то немножечко разоряюсь. Скоро разорюсь. Тут у нас, в принципе, ничего такого новенького-то нет. Можем кого-то вывести. Ну как раз. Блин, тут же нету места. Ладно. Угу. Кого мы можем купить? Ну, точнее, вывести. Из легких монстров, которых у нас нет. Не знаю никого, что. Не хочется. Ладно, не хочется делать такое длинное видео, чтобы уходить там, блин, на минут, 12 каких-нибудь. Не хочу делать такое длинное видео, так что... Что?
какой-то остров у меня большой стал. Что такое? Подожди. А тут что таких монстров не видно? Много монстров. А что там меньше остров, что ли? Ладно, в общем, вот если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Что еще-то сказать? Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Сейчас еще выйдет, наверное, видео по Бравл Старсу. Не знаю. Наверное. Я не обещаю, но может быть выйдет видео по Бравл Старсу. В общем, ладно. Надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока, ребята.